Да, добрый вечер. Вы о чем беседуете Да, Привет. Я сегодня, сегодня интересуюсь у людей договор, там вот этот мирный. Подпишут, не подпишут, что там вообще в нем, надо подписать и надо. А какая разница? В смысле, какая разница? Война закончится, скорее всего. Ну, по, по словам Трампа. Ну, это по словам Трампа, как бы. Что стоит слова Трампа? Да не знаю, вроде такой уважаемый человек в мире. Все там что считается. А кто, его, а кто его не него? С ним вроде все, он, он только что-то скажет, к нему он сразу все ездят. Даже этот Мерц, там Макрон, он все перед ним. А я думала, только он что-то скажет, и взлетают там, взлетают или падают мировые рынки. А он на это ну, конечно, как это? А, Ну, это же, значит, влиятельный человек, серьезный человек. Так какой у вас вопрос? Ну, мирный, мирный план подпишут, не подпишут. Он Зеленский пригласил, говорит. А я встретимся. не знаю, какой это этот последний из 20 пунктов, который... Наверное. Из я... 20 пунктов? Скорее всего. Что ну, я, думаю, подпишись? я думаю, нет. Там уже последнее слово за Путина. Mm. Путину зачем? Но сегодня Трамп говорит, Путин готов подписать это прямо сейчас. Вот, говорит. Только да? Зеленского ждем. Mm. О, ну это была бы такая новость. Я бы он сегодня, он сегодня выступал вы Вы в, Давос. в Давосе сегодня. А, выступал. Трамп сказал то, что Путин готов. Да, да. А, ну значит, сейчас выйдет там. Песков, Лавров скажут. Все не так, и вы не так поняли. Ну, посмотрим. А что Зеленский скажет? Зеленский готов подписать, и он тоже скажет. Так Зеленский там, же этот план и составлял. Ну, он в Киеве. А что он тогда не поехал в Давос? что он в Киеве сидит? Ну, я не знаю, он что, они пригласили, я не знаю. Да, ну как это, не сам сказал, что не поедет Но он... Ну а вы вообще, как считаете, войну надо заканчивать или надо еще там повоевать как-то или Россию заставить? Ну надо, конечно, вообще, да. капитулировать. Ну, надо заканчивать. Но надо это надо же не от, не от Украины зависит, а от России. Ну, в большей части, да, конечно, не от Украины. Если Россия mm -hmm. не захочет, то ее надо да. еще постараться заставить. А то я смотрю, вы там с украинскими блогерами бьетесь на эту тему не, я, не, я с ними побеседовать пытался, они что-то нервничают. У меня эти ролики, если кстати, выставил оба, там еще парочка будет. Да. Они со мной, кстати, не выставляют. Ну не знаю. Но мне, не, мне вам советовать, но мне кажется, не, не время. А что а вас, а что вас но. не С чем-то не согласны, или с чем согласны. что вот вам там понравилось. Я не согласна, с тем... то что нужно на всеобщее обозрение выводить украинские проблемы сейчас. Так я с украинцами что-то обсуждаю, я же не с россиянами обсуждаю. Я с россиянами вообще-то не обсуждаю. Ну это же и тоже смотрят. А так потом срать, на этом Срать на них, что они там смотрят. Они могут на чем угодно спекулировать. Но они же на могут... этом спекулируют. Да, потом. они могут завтра сами что-то с пальца высосать и спекулировать. Какая вообще разница, что они там делают? Я же не, не пришел к россиянам и не mm -hmm. начал там рассказывать. Вот у нас есть какая-то проблема. Я вас не и... обвиняю просто. мое мнение. Я, я задал и то, такие вопросы там. Спокойные я с этой. Ну, так само про этот же мирный план, про договора про эти про фи финансирование, с Прометей Мы общались про то, как Европа сотрудничает, торгует с Российской Федерацией, что он вообще там загорелся и какой-то перешел на личности, на Монка, я не понимаю. Это информация. Он этого не знал, оказывается. А в смысле, а что там с торговлей РФ и, ну, и Европы? Ну что, Евросоюз с Российской Федерацией купил у них энергоресурсов, сырья там разного на... 124 миллиарда больше, чем помог Украине финансово. Это с 2022 -го года? Да, с 2022 по 2025. А. Ну, то есть mm -hmm. эта тема была. Он этого не знал, оказывается. Он мне начал там ну, так общаться, что я там сочинил это как-то или... Придумала. Ну, я понимаю, но знаете, сейчас просто есть, есть же и гусификация, есть и ТЦК, есть и коррупция, но просто зачем это подсвечивать лишний раз, я не понимаю. Так я это с ними не обсуждал, я с ним обсуждал Евросоюз и РФ, что тут подсвечивать, это наши новости все пишут, это открываешь он ТСН, открываешь, они написали эту статью. Ну, это позор Европе, что могу сказать, если это так. а он это А он этого не знал, оказывается, он завелся, что-то вообще перешел куда на личности, на мамку она какой-то убежал хотя там вообще тема была ну, нейтральная так тема для да, даже украину там еще ничего не слышал я ни за какую там с ним мобилизацию за этот не, не общался там за коррупцию да и все поэтому не ну пересмотри я их выложил он всем доступ смотрите делайте сами там свои выводы я только там матюки позапикал какие-то mm -hmm. оскорбления или делать там музыка mm -hmm. кричала чтобы это... Чтоб YouTube не ругался и все а так я все mm -hmm. выложил как бы ну, еще, вопросы, знаете, я был? вот сейчас тут... Вот, нет, я хотел сказать, я вот сейчас слышу хорошо, но в роликах, как, ну, какой-то гул, эхо. Это в старых роликах, сейчас чуть-чуть с микрофона вопрос решил. А, да, вопрос. Ну, у вас, может, есть какие-то вопросы? У меня нет больше. Да не, в принципе. Побегу, может, еще с кем-то попробую. Да. Я, Трампа сегодня, сегодня обсуждаю, обсуждаю выступление. Да. Но он дает повод сыграть. Непонятно ну, чем просто это же для Украины, думаю, важно чем-то закончиться. Потому что вчера Витков ну, с, Дмитриевым, с Дмитриевым общались. Mm -hmm. и они там довольные, вышли. Говорят, у нас очень хорошие все это. Это Дмитриев доволен, Витков доволен. А обсуждали они Украину, скорее всего, и обсуждали Украину без Украины. Mm -hmm. и... Ну да, ну знаете, как меняется все очень быстро здесь. Каждый день кто-то что-то где-то просто насколько это на пользу ну, или во вред Украине. Вот в чем беда. Мирный план сам? Ну и сам мирный план, вот этих переговоров, что они там с Российской Федерацией чем-то шепчутся. Ну да, с другой стороны, же... стороны было и до этого и Мадура, и танкеры. Я же думаю, это вряд, же ли, вряд ли они там отстаивают витков интересы Украины перед Дмитрием. Я думаю, они там каждый свои отстаивают. Ну, возможно, но я говорю то, что перед этим были такие события, как Мадуров, эти вот танкеры, это же плевок просто Путину. В да, там под шумок этой войны свои дела решают, поэтому Путин пока... Ну, тут естественно, завяз... все свои дела решают. Пока это... Путин тут завяз в этой войне, пока она там в Донбассе топчется, то решаются более глобальные вещи, а что не Трамп грамотно все делает относительно себя там. Поэтому. Сейчас просто еще такая проблема. Он сейчас отвлечет Евросоюз на Гренландию, и неизвестно, какая будет помощь тогда от Евросоюза Украине. Они займутся там той Гренландией. Да, кстати, вот это тоже. Он же это там довольно... уже ввел пошли на какие-то. Да. да, он ввел с первого числа тарифы сейчас. Еще там с, с лета, а лета с... обещают что-то Аспект... усилить, поэтому да. непонятно. Я так. пойду, у меня тут собака. Давайте, счастливо. Счастливо. Слава. Ну Если ты, самим, это, да. надо было, или... привет, Здравствуйте. С россиянами о российском нападении на Украину. Mm -hmm. Ну я о Украине сможем поговорить про заявление Трампа, например, сегодняшнее. Слышали его? Про заявление Трампа? Там мне немножко как-то не особо, не с руки заявление Трампа обсуждать. Это же вообще просто говорит те вещи, которые сам завтра же и... От которых завтра сам отказывается, сто раз Но уже проговорился. слушали его, чтобы просто понять, обсудить, ну, что я могу спросить или сказать? Или... Прошел то, что он Гриландию хочет, и что Путин уже готов подписать, Аз... и надо, чтобы Зеленский приехал, согласился. Вот да. эти две мысли. Да, да. Слышал, вот слышал, да. Заявлял слышал. И ну, как И что вы думаете, подпишут какой-то мир, не подпишут? Да, конечно, не подпишут. Вот что тотализаторы на этой ставке не принимают? Я бы ставил бы все, что у меня есть. Что не подпишут, ну, да. Правда, там коэффициент будет 1.05. Да, вот что тоже, как бы, 100 тысяч, а, что а 5 не тысяч подпишу? заработать. Если Путин готов, то Зеленский не хочет, значит, как? Или... Ты готов на что? Ну, Мы же текста с вами подписать. не видели. Ну, Но да, очевидно, я, кстати, что. Тоже текста не видел. Даже не выходя из пред. Вот убираем все предыдущие вот эти раунды, берем просто, опять же, теория игр равновесие Нэша. Никто не будет делать те действия, которые изменят ваш сетап, если точнее, никто не будет делать тех действий, которые не улучшат ваше положение, либо даже его ухудшат. То есть Путину соглашаться для себя на невыгодные условия он не будет. Он, он для этого он войну не для этого начинал, чтобы ее потом остановить, ничего не получив. Он ничего не получил, получил сейчас много репутационных ударов серьезнейших они его никоим образом не дискредитируют в глазах россиян, потому что им плевать, они будут терпеть все, что хочешь. Но среди, опять же, европейских там лидеров видно, что Путин ничего не может, и он слаб он соглашаться на меньшее не будет. Соответственно, если мы слышим от Трампа, что он согласился, первое, Трамп может тупо брехать. Вот просто вот в эту секунду он просто решил это сказать. Это может быть вообще ни к чему не относится. Второе. Вчера, еще, минуту, можно секундочку. Вчера просто Дмитрий Взвитков, очень радостно там давали комментарии в конце своих переговоров. Они сказали, что все очень хорошо у них прошло. То можно просто на это основываться. Есть, а сколько бы, раз я... это уже было, что у них хорошо прошло, а потом не прошло ни о чем вообще. Не, ну у них, в принципе, каждый раз все хорошо, они беседуют между собой. Просто нехорошо, что они Украину обсуждают там без Украины и что-то решают в этом плане. То пусть считаю, обсуждают. Да, все это плохо для Украины, только э, слава богу, это не есть определяющим для Украины. Определяющим есть ЗСУ. 24 февраля на защите Украины стояли за ИСУ. Трампом не пахло, Байден там даже его слышно не было. Защищали, поэтому вот сразу же это к самому концу. Даже если под каким-то гипнозом, под какими-то там, я не знаю, ядами Зеленский в моменте что-то подпишет, люди же это не примут. Выйдут люди, гражданское население. Армия просто откажется, Куда например, выйдут? выходить. Ну вот был принят э, закон, который людям показался диктаторским. Переподчинение на Буйсап. люди вышли за полтора дня все решилось. А что, много желающих отвоевать, вот он скажет, что все мы подписали мир, все войскам там сложить оружие, даже пускай там без сдачи территории, если там будет вот, по линии фронта, допустим, они там как-то выторгуют вот, чисто заморозку там, или вообще прекращение мира, что люди разве будут против или военные скажут, нет, мы до конца воевать? Наступления пойдут. А можете вот теперь вот так вот не не, обре, не отрывками, а целостно объяснить, как это будет происходить. То есть вот стоят там, где стоят украинцы, стоят россияне, там где стоят, говорят им отходите. Как отходить без какого-то медиатора, без каких-то миротворцев, которые будут наблюдать и скажут: да, Украина выполнила, отвела войска, или скажут: да, россияне продолжают обстреливать. То есть без наблюдателя. То есть, а, а как могут туда зайти, например, миротворцы, если им не будет обеспечена безопасность? То есть речь идет о том, что по-любому должно быть физическое военное вмешательство третьей стороны, которая сможет это контролировать. Скорее всего, должна быть коллегия стран, которая предоставит... Своих это например. В договоре военных, подписано, это прописано в договоре, что-то наподобие. Это я без понятия не эти не договоры не, никогда не видел. Я говорю о том, что это единственный способ, как может быть. Если просто. Ну, скажут, я, я, а я, пойти. просто я просто libero. думаю, это ну, ваш составляют ваш анализ, или это вы прочитали на основе договора, просто чтобы понять. Я, я. А что как, как вы себе представляли? Вот стоят украинцы, подписали какое-то там что-то, вот отходим от этих мест. Украинцы видят, как россияне ни на шаг не сдвигаются. Объявляют. Перемирие и э, режим тишины в 12 часов в 12.01 Россия стреляет. Что делать украинским военным? В Твиттер писать, что нет-нет, россияне не отходят? А россияне говорят, нет, мы отошли, это украинцы убивают бабушек. Ну, я имею в виду, что вы мне задаете вопрос, не имея, голове, не имея в голове даже картинки, про что вы говорите? Я, я не извиняюсь, не но это это это, это, это просто какая-то инфантильная история то, что вы сейчас говорите. Давайте просто отойдем, я, как я это должно технически реализовываться. Я конкретно про то, что сегодня заявил Трамп, что готов уже договор и сегодня хороший день его подписать и все. Как он будет реализовываться? А сколько? Я думаю, там тоже, наверное, какие-то механизмы прописаны. И да. он нам точнее не показал. Какие-то его... механизмы прописаны. Я даже его видел. Сколько раз Трамп, сколько чтобы... не вы... не выполнил? Сколько раз Трамп не выполнил уже то, что обещал? Примерно, больше трех раз. Кого не обещал? Войну закончить? То, то что он обещал. Вот обещал 24 часа закончить войну. Э, много чего обещал. Хотя бы три раза. Было такое, что он три раза сказал и не выполнил. Ну война уже не заканчивается все год, все сегодня год с его инаугурации. Причем тут война? К нет. вам вопрос. На ваш взгляд, с вашего субъективного восприятия не мой президент и опыта. Я вообще по барабану, что он там обещает, я не, не А зачем вы сейчас мне предлагаете его обсуждать слова человека, потому который 14 потому раз что уже обманул? Украины. Это касается все, Украины. Все, все что он говорил касается Украины. Как как его слова касаются его действий? Касается, то, то что есть сейчас, сколько потом... надо раз, чтобы Трамп Хорошо, э, не выполнил никакого договора, нету, или он соврал, что Путин не готов? Вы или слышите мой вопрос? Соврал? Сколько для вас раз нужно, чтобы Трамп не выполнил обещание, чтобы вы перестали это всерьез воспринимать и всерьез обсуждать? То есть, сколько это не еще всерьез? Раз? То есть он в все это сказал не всерьез, его слова можно не воспринимать. Он сказал, что Зеленский диктатор, а потом сказал, что он такого не говорил. Он говорил, понимаю, что пойдем с силой на Гренландию, обсуждаю. потом говорит, что не... Сколько еще раз человек должен сказать и не выполнить, чтобы вы перестали слушаться в его обещания? Я фотошнее для для заявление. Мы не воспринимаем. Для вас серьезно. сколько раз? Вот скажите, нет, еще нет, три разочка. Говорю, мне, мне навешивают на четвертый я уже не буду. Ну, вы я, не на тот вопрос отвечаете. Я обсуждаю сегодня его заявление. Я понимаю, что вы обсуждаете. А не какие-то предыдущие, или анализ его обещаний, или какие-то еще... А, а зачем? Он же не ваш президент. Он же не ваш президент, сегодня вы он, он заявил, выступил на форуме в Давосе... Я это готов. понял. Давайте не тянуть время. Готов, давайте. Готов. Ну, я знаю, что вам платят за время, но давайте его красиво тянуть. Давайте красиво, красиво. тянуть. Красиво, я же отвечаю. Конструктивным вы разговором. Вы вы, будто вы пойти, очень... что я сейчас отвечу. Вы очень медленно Можно повторяете отвечу? в шестой а. раз это, в шестой раз очень медленно, потому что а. вам платят за то, чтобы мы сидели с вами, и тут лясы точило, без проблем. Можно Только давайте отвечу, по вы делу. боитесь, что я отвечу. Сейчас давайте, вы ответьте, я громче вас сделаю, давайте, слушаю. Хорошо сегодняшнее заявление Трампа касается непосредственно Украины. Когда он там обсуждал Гренландию, там, Кубу, там, Мексику, я это не обсуждал. Мне это срать было, что он там угрожал там, Мексике, еще что-то. Тут вообще этот вопрос не поднимал. Я поднимал только когда он там Украины что-то касалось. Только это обсуждаю. И сегодня он пригласил непосредственно Зеленского. Он сказал, что сегодня Зеленский приедет, они подпишут договор. Это я и обсуждаю. То есть я спрашиваю, Зеленский сегодня, ну, сегодня, я так понимаю, уже вряд ли, потому что, как он туда доберется, он вроде в Киеве был, по последним данным, Зеленский. Зеленский. А может даже уже и там, хрен его знает, я не следил. Поэтому я спрашиваю, что будет дальше, будет подписан какой-то мир, не будет. А вы мне начали тут рассказывать механизмы выполнения мирного договора. Причем тут это вообще? Из-за сегодняшнего конкретно? не и, и рассказывайте, вы... что Трамп... И рассказать, что Трамп не серьезный человек, он не выполняет обещания, это все бред, что он сегодня сказал, выходит так. При том, что вы плохо готовитесь, вы плохо готовитесь. Может, это для какого-то пропитого беззубого деда закатывает, но для конструктивного диалога с блогером. Конструктивный диалог, вы. Вы как считаете, подпишут мир или не подпишут? Вот я к чему. Я изначал, какой Мир, вы узнаете, что в том мире написано: какой мир именно вас интересует? С Донецкой областью, но без Луганской, с без Луганской и без Донецкой, а может и без Херсона и Одессы, а может быть, по линии 91-го. Про какой мир вы сейчас говорите? Чтобы я про вам тот, сказал, да, про тот, -то, -то, который Трамп позвал подписывать Зеленский. Из-за которого Витков с Дмитриевым улыбались. Я же забыл. Они же вы говорите: сегодня улыбались, то вы с улыбок сделали. с улыбок дмитриева и виткова а как вы считаете дмитриев и витков насколько для украины эффективно действует я даже сказал они действуют не в интересах и более даже во вред украине во вред а почему вы подумали что их улыбки это что-то хорошее для украине я не сказал что это хорошее Я сказал что они а абсолютно... от чего вы взяли что там мир может что, что, там написано от... отдать Украине. украину вы как-то нервничаете меня, это давайте я же буду Я нервничаю, я тебя очень боюсь и испугался. Я же тебе говорю, ты испугался, не подготовился я же вижу, и, и Я и же очень вижу, плохо, что испугался, ты сейчас убежишь. Я не сказал, что... Я не что убежу, конечно. я просто я пойду сказал, дальше. Что, Все что видят, Витков, что ты контора, чувак, что дальше? Я не сказал, что Витков на пользу, я сказал, что они во вред, они обсуждают Украину без Во вред, так а зачем ты без тогда Украины. сначала сказал, что без они Украины. улыбались, я зачем? Я сказал, что они дали комментарии, где они довольны переговорами между собой. Понимаешь? И с этого какой вывод я могу сделать? Какой я с этого могу сделать вывод? На то, что ты сказал, что Путин не подпишет, что Путин не готов, что Путин отморозит. Я тебе привел пример, что вчера Витков с Дмитриевым общались, а сегодня они с Путиным будут общаться. Понимаешь? Да нет, друзья, это не наша контора. Это задача мавповать, мимикрувати под нашу. Та зрители, что тобою... ты наша контора, ты не наша контора. Понятное дело, что ты как украинца косишь. Я с тобой обсуждаю то, что как э, повышать. Ты не обсуждаешь со мной, ты отрабатываешь неплохо подготовленную. Плохо замыкал. Плохо. Не замыкайся в себе. Ты заинтересован в мире или не заинтересован в мире в Украине или нет? Зеленский подпишет я... мир сегодня или не подпишет. Якщо якщо мир цены отсутнисть войны, а відсутність Москви, то заінтересований. Ну там в договоре так и написано, да, что Москва еще. А что там в договоре написано? Ты же его не видел этот ну, договор. Зеленский, а если Зеленский вот завтра его подпишет, что ты будешь делать? То выйдут люди, как выходили. Если бы ты был а украинцем ты и жил в Украине, ты бы знал бы, что выходили люди в Украине. А ты выйдешь? Россияне, Россияне, Россияне не знали про это, про этот, про, это, про этот эпизод. Россияне, Россияне не, не знают про этот эпизод. Я что? сейчас отвечу на этот э, твой вопрос. Я тебе объясняю, что когда были эти события, я думаю, ого, сегодня будет рулетка, вот это будет интересно. Прокрутили 50 диалогов, ни один не знает про события в Украине. В Украине там, как, тут какие-то вышли тетушки, провокацию хотели сделать, люди показали, что мирный абсолютно иностранный журналист ходит, снимает. По газонам люди даже не топчутся, по дорожкам э, каменным ходят. Вот. Я думаю, ого, такой ты резонанс сейчас ты, с россиянами будем общаться, а россияне не знали. И вот ты не знал, что выходили. Ты не знал, что выходили в Украине, когда закон про предпочинение. Ты не с Украины, ты обычная контора. Буду ли я выходить, я всегда недоволен своей властью. Всегда недоволен своей властью. Ты выйдешь, когда Зеленский подпишет мир, ты против мира, против того, чтобы Зеленский подписал мир, и ты выйдешь. Вообще во время войны выходить это на руку врага. Но То когда есть ты не выйдешь? Да, я же Или отвечаю, выйдешь? я же отвечаю. Но когда вещи экзистенциональные касаются войны экзистенциональные касаются войны непосредственно. Конечно, надо выходить, потому что если сдают, если капитулируют, то все, ну уже в любом случае нечего, а э, нечего, нечего ждать. Поэтому если бы Зеленский подписал бы капитуляцию, да, ну, на капитуляцию выйду, конечно. А что в мирное время. Капит... В мирное, Ври... а что сразу в мирное капиту... время. Что-то не а что в... сразу капитуляцию? То есть Трамп предлагает капитуляцию, да? В мирное. Там лежит... Да, да. Трамп предлагает лежит... к... там капитуляцию. Там лежит договор капитуляции. Да, да ну, Трамп предлагает и... И он сказал Крым. сегодня Зеленскому, приехал, э... пригласил его приехать и подписать эту капитуляцию. Смотри, правда? в мирное время я выходить буду по вообще по гораздо меньшим да, при чем вопросам. Ты... По, говорю, по гораздо меньшим вопросам буду выходить, потому что граждане должны быть гражданами, активными. Во время войны, к сожалению, есть внешний враг. Все надо делать аккуратно. Но когда все нас сдают, это капитуляция, конечно, вы. Так а где, я сдаю, и выйду. где там сдача написана? Вот. Там сдача. Так, в я, плане так вот поэтому в плане Зеленский мира. не подписывает. И Зеленскому правильно, что даже жалко топлива в этом самолете летать на, летать на эту болтовню. Жалко топлива в этом самолете летать Летать на летать на эту болтовню. Но ну там в ну, да, президента... договоре. Ты же ты не читал договор, что ты говоришь, что праздник. Президент что Америки. А если, а если Презид... там написано, что Россия убирается до границ 91-го, он не поехал. Откуда ты знаешь, что там? Если там написано до границ 91-го, то если... Зеленский подпишет, и я это приму. Только так, понятное а что не дело, поехал, что то, да? потому что Трамп не может. Ой, потому что Путин не может это подписать, на это согласиться. Так а Зеленский Очевидно. тогда поехал бы, подписал, раз и сказал бы: вот я пришел тут 91-й год, и все мое подписи. Зеленскому это... этому не предлагают, так, ему итоге... предлагают отказаться от Крыма. А откуда ты знаешь? Ну, ты, ты ж не видел ты, ладно, этот договор. Какая моя была задача? Как У России знаешь, что больше не осталось. Ты любишь Трампа? Отвечаю, отвечаю тебе по Трампу. Что ты Видишь, что, я звук, Трампа, видишь, что нет. звук выключил? Я навешиваешь это. А ты мне звук Тебе выключи? контора платят за деньги за то, что ты тянешь время. Поэтому будешь сидеть со мной, сколько я только захочу. Ты будешь со мной сидеть, сколько я только пожелаю. И ты будешь сидеть. Смотри, давай я тебе покажу. Я тебе выключил полностью звук. Я думал, ты будешь посильнее. Я тебе я думал, ты будешь блогером посильнее, потому что я думал, ты будешь, это, будешь как-то аргументированно, конструктивно, и это, а ты тут выключил звук и сидит, сидит, кривляется. Ты не бойся, ты сам, себя, ты сам себя загнал только что в это, ты только что рассказывал, что там плохой договор, а теперь там хороший, а Зеленский вдруг не поехал хороший, хороший договор подписывать, почему? Чо он, чо он, чо он не... А вдруг там, ты же говоришь, ты не знаешь, какой договор. Э, но ну, Зеленский не поехал его подписывать, потому что потому он этот. Да я тебе тоже могу много что показать, что ты машешь там этот телефон. Сейчас сольется, он сейчас погавкает и сольется. Не вывез. Порвалась куколка, не, не вывезла тяжкой доли. Получается так, если договор... Он не знает, что он изначально сказал, он не знает, что там за... Я тоже не знаю, что там за договор. Я не знаю, что там за договор, он не знает, что за договор. Мы не знаем. Трамп какой-то договор уже обсудил с Путиным. Трамп сегодня заявил, что Путин готов подписать, но и ждет Зеленского подписать. И сказал, что сегодня хороший день, чтобы подписать договор. Потом, этот, потом получается Стас, Стасик его зовут, да? Стасик заявляет, что, что выйдут за, против мирного договора, если Зеленский его подпишет но никто не знает, что там да. Потом он уже приравнял этот договор к капитуляции. А потом, а потом получается, что если там хороший договор, то получается Зеленский, Зеленский зря туда не поехал. Как, как определить, зря он туда поехал, не поехал или не зря? Округляют минуту в больше. Вот если минуту не, до, не, до, не досидел, минуту округлят или заберут эту минуту? Поэтому дальше с тобой говорить не о чем. Нет, Задача показать, что ты контора. Уби убираешь. Задача показать, э, вот в чем беда. Российские, э, российские пропагандисты, они же привыкли работать с, э, с россиянами. И поэтому ты думаешь, что ты придешь... Стасик, Стасик закипел. Все, порвалась куколка. Как ролик назовем? 23, Давайте ролик да, Давай, назовем. интересно, минута. О, 21-29. против меня... задать... кстати, кстати, прямо этот, что он против, против мирного договора, против этого.